История нашей планеты — это огромная книга, написанная не чернилами, а временем, камнями и костями. Каждая страница этой книги — загадка, которая заставляет нас задумываться. Что мы знаем о прошлом на самом деле? От таинственных городов, затерянных в джунглях Амазонки, до гигантских змей, которые могли проглотить крокодила, от древних технологий, опередивших свое время, до мифов, которые, возможно, скрывают правду. В этом видео мы отправимся в путешествие по самым удивительным открытиям, которые перевернули научный мир. Это не просто рассказ о фактах, это аналитическое погружение в тайны, которые волнуют умы миллионов. Готовы ли вы узнать, что скрывают пески времени? Тогда давайте начнем. Первое. Затерянные города Амазонки. Миф или реальность? Легенда об Эльдорадо, золотом городе, спрятанном где-то в дебрях Южной Америки, веками вдохновляла авантюристов и исследователей. Золотые улицы, несметные сокровища, мистическая цивилизация — звучит как сказка, не правда ли? Но что, если этот миф основан на реальности? В 2024 году с помощью технологии LiDAR, лазерного сканирования с воздуха, ученые обнаружили в бразильской Амазонии сеть древних дорог, каналов и поселений, которым более 2000 лет. Эти структуры, скрытые под густым пологом джунглей, простираются на сотни километров и свидетельствуют о существовании высокоразвитой цивилизации, способной строить города, которые могли вмещать до 60 тысяч человек. Представьте, в то время, когда Римская империя только набирала силу, в сердце Амазонии уже существовали мегаполисы с продуманной инфраструктурой. Археологи нашли не просто дома, а целые системы дорог, соединяющих деревни, и даже искусственные террасы для сельского хозяйства. В Боливии, например, обнаружены геоглифы – огромные земляные узоры, похожие на те, что создали цивилизации майя или Назка. Эти структуры, вероятно, использовались для ритуалов или даже как карты звездного неба. Но самое удивительное – это точность строительства. Дороги были выровнены с геометрической точностью, а каналы обеспечивали водоснабжение и защиту от наводнений. Связь с легендами тоже не случайна. Колумбийский народ Муиско, живший в тех же регионах, проводил ритуал, во время которого их вождь покрывался золотой пылью и погружался в озеро Гуатавита. Именно этот обряд, описанный испанскими конкистадорами в XVI веке, породил миф об Эльдорадо. Но есть и другая история. Экспедиция Перси Фоссета, британского исследователя начала XX века. Он был одержим идеей найти затерянный город Зет, мегаполис, о котором упоминали древние хроники. Фоссет исчез в джунглях в 1925 году, но его записи вдохновили современных ученых, и, возможно, именно его мечта привела к этим находкам. Аналитика. Почему эти города исчезли? Одна из теорий – изменение климата. Около 1000 лет назад Амазония пережила засухи, которые могли подорвать сельское хозяйство и экономику. Другая гипотеза – эпидемии, принесенные европейцами в XVI веке, которые уничтожили до 90% коренного населения. Но главное, что эти открытия меняют наше представление об Амазонии. Это не была дикая территория, как считали раньше. Это был центр цивилизации, сравнимый с Месопотамией или долиной Инда. И кто знает, сколько еще городов скрыто под джунглями. Второе. Титанобоа и Васуки. Гигантские змеи, которые правили землей. Теперь перенесемся на 60 миллионов лет назад, в эпоху, когда Земля оправлялась от вымирания динозавров. В болотах Южной Америки ползала тварь, от которой даже тираннозавр, мистер Рекс, возможно, предпочел бы держаться подальше. Это титанобоа. Змея длиной до 42 футов, почти 13 метров, и весом больше тонны. Представьте автобус, который движется бесшумно и может проглотить вас целиком. Но титанобоа была не единственной. В 2023 году в Индии нашли останки васуки, змеи длиной 50 футов, названной в честь мифического царя змей из индуизма. А в Австралии обнаружили вонами, чуть скромнее, 26 футов, но все равно способную внушить ужас. Эти гиганты были настоящими машинами для убийства. Титанобоа, например, охотилась в воде, как современные анаконды, поджидая жертву в мутных реках. Ее челюсти могли раскрываться на 180 градусов, позволяя заглатывать добычу размером с крокодила. Васуки же, судя по строению зубов, действовал иначе.
Он не душил жертву, а разрывал ее на части, как это делают комодские вараны. Ученые предполагают, что эти змеи могли охотиться даже на детенышей динозавров или ранних млекопитающих, вроде гигантских броненосцев. Интересный факт. Мифы о гигантских змеях есть почти во всех культурах. В индуизме Васуки – это змей, обвивший шею бога Шивы и помогавший богам взбивать океан, чтобы добыть эликсир бессмертия. В южноамериканских легендах встречаются истории о змеях, пожирающих целые деревни. Неужели эти мифы – отголоски встреч с реальными монстрами? Возможно, древние люди находили кости Титана Боа или Васуки и создавали на их основе свои истории. Аналитика. Почему эти гиганты исчезли? Ответ кроется в климате. После мелового периода Земля была настоящей теплицей, жаркой и влажной, идеальной для холоднокровных рептилий. Но около 50 миллионов лет назад началось похолодание, и тропические леса начали сокращаться. Титана Боа и ее коллеги потеряли свои охотничьи угодья. К тому же на сцену вышли млекопитающие, более быстрые и умные конкуренты. Но подумайте, если бы климат остался прежним, могли бы эти змеи дожить до наших дней? И что, если где-то в глубинах Амазонки или Конго все еще прячутся их потомки? Третье. Стоунхендж. Новые загадки древнего памятника Стоунхендж. Это, пожалуй, самая известная загадка древности. Кольцо из массивных камней, построенное около 2500 года до нашей эры, веками заставляет ученых ломать голову. Кто, как и зачем это сделал? Но в 2024 году открытия, связанные со Стоунхенджем, вышли на новый уровень. Во-первых, археологи нашли его близнецов. Подобные каменные круги под озерами Мичиган в Соединенных Штатах Америки и Констанц в Швейцарии. Во-вторых, анализ ДНК сарсиновых камней, тех самых гигантских глыб, показал, что их добывали в 15 милях от памятника. Но вот алтарный камень, центральный элемент, привезли аж из Шотландии за 466 миль. Давайте разберемся. Подводный Стоунхендж в озере Мичиган – это сенсация. Камни, датированные 9000 годом до нашей эры, украшены резьбой с изображением мастодонта, вымершего родственника слонов. Это значит, что строители жили еще во времена, когда по Америке бродили эти гиганты. В Швейцарии же нашли круг из камней под озером Констанц, который, возможно, был затоплен из-за изменения уровня воды. Эти находки намекают, что Стоунхендж – не уникальное явление, а часть глобальной традиции. Еще одна загадка – транспортировка камней. Раньше считалось, что их тащили по льду или на деревянных катках. Но новые данные говорят, камни перевозили по рекам на плотах или лодках. Это требовало не только инженерных знаний, но и невероятной организации. А связь с Шотландией? На Оркнейских островах, откуда привезли алтарный камень, найдены неолитические деревни и святилища, поразительно похожие на Стоунхендж. Возможно, это была единая культура, связанная торговыми путями и общими верованиями. Аналитика. Что такое Стоунхендж на самом деле? Астрономическая обсерватория, храм Солнца, место захоронения. Его ориентация на солнцестояние говорит о глубоких знаниях астрономии, а захоронение вокруг памятника – о религиозном значении. Но главное – это масштаб. Если Стоунхендж был частью сети святилищ, то неолитические люди обладали куда более сложной социальной структурой, чем мы думали. Может, это был древний аналог Ватикана, центр духовной жизни целого континента? Четвертое. Древние технологии, от роботов да Винчи до говорящих растений. Когда мы думаем о технологиях, в голове возникают смартфоны, спутники, искусственный интеллект. Но что, если я скажу, что древние люди тоже создавали вещи, которые кажутся фантастикой? Возьмем Леонардо да Винчи. В 1495 году он спроектировал робота-рыцаря, механическую фигуру, которая могла двигать руками, головой и даже говорить с помощью простого механизма. Это было за 500 лет до современных роботов. А его разборный мост, созданный для герцога Сфорца, мог собираться за часы и выдерживать вес армии, идея, которую инженеры используют до сих пор. Но да Винчи не единственный. В Египте нашли статую богини Хатор, датированную 1000 годом до нашей эры. Она двигала рукой благодаря скрытому механизму, приводимому в действие водой или веревками. Это был своего рода автомат, создававший эффект чуда для верующих. А в Китае, в III веке до нашей эры, философ Мо Цзы описал механических птиц,
которые могли летать, прототип дронов. И вот что совсем удивительно. В 2024 году ученые доказали, что растения говорят. Томаты и табак издают ультразвуковые щелчки, когда испытывают стресс, например, при засухе или нападении насекомых. Эти звуки – их способ общения с другими растениями или даже с насекомыми-опылителями. Древние индейцы, кстати, верили, что растения обладают душой, и, возможно, они были не так уж далеки от истины. Аналитика. Как древние достигали таких высот? Возможно, они обладали знаниями, которые были утрачены из-за войн, катастроф или просто смены эпох. Например, библиотека Александрии, сожженная в III веке, хранила тысячи свитков с инженерными и научными трактатами. А что, если часть технологий была передана от еще более древних цивилизаций, о которых мы ничего не знаем? Это звучит как теория заговора, но находки вроде египетских автоматов заставляют задуматься. 5. Лох-Несское чудовище. Наука против мифов. Лох-Несс – озеро в Шотландии, которое стало синонимом одной из самых известных загадок XX века. Лох-Несское чудовище, или Несси, упоминается еще в хрониках VI века, когда святой Колумба якобы изгнал водяного зверя. Но настоящий ажиотаж начался в 1934 году, когда появилось то самое размытое фото монстра. В 2024 году ученые наконец поставили точку в споре. Анализ ДНК воды из озера показал, что никаких плезиозавров или других динозавров там нет. Зато есть следы гигантских угрей. Рыб, которые могут вырастать до 20 футов и извиваться так, что их легко принять за чудовище. Но это не все. Знаменитое фото 1934 года давно разоблачено. Это была подделка, сделанная с помощью игрушечной подлодки и пластиковой головы. А сонарные аномалии, которые годами пугали исследователей, оказалось, это либо волны от лодок, либо затонувшие бревна. Но почему тогда легенда живет уже 1500 лет? Аналитика. Ответ кроется в психологии. Люди склонны видеть то, во что верят. Этот феномен называется парейдолией, когда мы видим лица в облаках или монстров в тени. Лох-Несс стал туристической Меккой, и местные жители, возможно, не спешили развенчивать миф. Но есть и другая сторона. Угри действительно огромны, и в мутной воде их можно принять за что угодно. Может, Несси — это не миф, а просто преувеличенная правда? И если угри могут вырастать до таких размеров, что еще скрывается в глубинах мировых озер? Заключение. Что нас ждет дальше? Каждый год археологи, палеонтологи и историки находят что-то новое, что заставляет нас переписывать учебники. Затерянные города Амазонки доказывают, что мы недооценивали древние цивилизации. Гигантские змеи вроде Титана Боа напоминают, что природа способна на чудеса, которые нам и не снились. Стоунхендж и древние технологии намекают, что наши предки были гораздо умнее, чем мы думали. А Лох-Несское чудовище учит нас, что правда часто оказывается интереснее мифа. Но это только начало. Возможно, в ближайшие годы мы найдем Атлантиду, о которой писал Платон, или разгадаем тайну африканского народа дагонов, которые знали о звезде Сириус-Б за 1000 лет до изобретения телескопов. Может, подо льдами Антарктиды скрывается древняя цивилизация, а в глубинах океана – следы внеземных гостей. Звучит фантастично? Но еще 50 лет назад никто не верил в города Амазонки или говорящие растения. Ваше мнение, какая из этих загадок поразила вас больше всего? Пишите в комментариях, давайте обсудим. А еще, если вы досмотрели до конца, вот небольшой тест. Сколько карат был алмаз Кулинан, самый большой в истории? Ответ – 3106 карат. Если знали, вы настоящий исследователь. Это видео – лишь верхушка айсберга. История полна тайн, и мы будем раскрывать их вместе. Подписывайтесь, ставьте лайк и не пропустите продолжение. Помните, прошлое всегда на шаг впереди нашего понимания. До встречи в следующей экспедиции.